Скотчем ролики на нашу тепличку.

Урочка, у вас... А, там сюда подшипничек. Я думаю, для тросика более чем достаточно. Вот он сюда. Так плотного захода не вываливается я думаю там нагрузки сильно крепкой там нема будет у нас там работать вот такого куска алюминия по находу себе в гаражі переплавил да не сильно конечно пористые трошки. Ну, в обработке вроде внутри там более-менее так чистые, таких критичных какие то трещин я так не наблюдаю. Трезный резец у меня, конечно, самопал с куска пылки. С такого диска. забодяжил. Хреново, но режет. Пиде. Пиде. Свою задачу выполняю. Нам главное, чтобы работало.